Не Надежда так рано все 7 часов написали, она а -а -а. сразу ответила. Э, она ответила, что это вот с 10.08 будет уже машина приедет за нами. Написала, какая машина, с номером, все красивенько. Отправила видео, даже где машина будет стоять. Э, машина приехала вовремя, отвезла нас в миграцию. Э, там мы э, ну, были записаны 10 часов, но нас приняли раньше. Mm. Вышли в положение, так скажем... Э, Потом машина нас жила, повезла в офис, там тоже быстренько все оформили. Расправили еще двух женщин, типа, трос откуда-то, короче, а, тоже, на, тоже на этот мясокомбинат. Все красиво нас оформили. Машина их, на, их у нас вот сюда заселила в Рокешкис, вроде бы правильно. Mm -hmm. да, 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 Рокешкис есть такая. Да, приехали мы где-то в 3 часа, были тут, в 4 часа нас уже ждали да, на заводе. Мы тихонечко туда пошли все, нам... Сделали вот такие вот пропуска, провели там маленький инструктаж, показали центр, им мы будем работать. Мы познакомились с бригадиром, с мастером. И сегодня уже утром мы в 27 были на работе, дали форму, обувь, все красивенько показали. Не знаю, как там те девочки, но нас хвалили. Да? Как на первый день, да, вы отлично справились. Устали, конечно, не без этого. Ноги гудят, но ничего, впечатление хорошее. Спасибо Хорошо. Размова долга. Приїхали жінки, перший раз вони їхали і все добре. Вони кажуть, нас добре зустріли, хороший сервіс, везде посилили нормальні мастера. Перший день вони відпрацювали від них хороші відзиви і так далі. тому подобне. Якщо ви хочете, щоб у вас було так само без підводних камней, без води і джигурди, без лапши, що вам вішають рекрутери. Что будет легко там, ну короче, что они там рассказывают, сами знаете лучше. Звонить в Viber в шапке профиля.